А сейчас мы вам покажем необычный камин. Точнее, не саму печь, а ее керамическую облицовку. Мастер-керамист придумал ее в форме крепостной башни. Честно говоря, мы такого решения еще не видели. Перед нами лицевой фасад камина в виде большой старинной башни, который пока лежит в горизонтальной плоскости, на полу. Все это поливная керамика, авторская работа. Автор – мастер Юрий Архипов, занимается изготовлением керамики 10 лет. Просто интересность керамикой, она очень капризная, и тем интересно. Все время что-то трескается, все время что-то не слушается. И победить вот этот материал всегда интересно. Строительство башни заняло немало времени. Фасад собран из отдельных камешков, и надо было представить, сочинить и точно расчертить этот гигантский керамический пазл. И зубцы отдельно собираются, да? И вот этот пояс, ну вот эта вот деталь, по-моему, она так вот посложнее ее. Оно по форме специально делается. Да. И все разные, вот это же... Каждая под номером получается. Можно вот взять и посмотреть. Вот 100-й номер. Вот. Здесь каждая на проволоку вяжется еще дополнительно. Маленький камешек, и он тоже нашел свое место. Да. Сколько всего вот разных? У меня более 600 мелких деталей вот таких. Почти все детали керамического полотна имеют разную форму. Башня-камин построена не из кирпича, а из дикого камня. Все-таки же это будет камин. Какое предназначение вот этих проемов? Здесь можно пожарить, как барбекю, шашлык приготовить. Там вот два окошечка, если условно их назовем, для дров. Можно декоративно, можно использовать. Также тут можно и кузнецу фантазию целую развить. Понятно. Там, здесь. То есть топка — это вот этот центральный проем? Да, да. Сам камин, топку, трубу будет делать печной мастер. А керамист Юрий Архипов сейчас набирает боковые фасады башни. Ну, вот как сюда. Мозаика собирается. Ну, кстати, вот да. Криволинейная форма, но шовчик-то очень такой он плотный. Вот 18-й. А, тут рядышком со мной. Да, прям собирается. Вот сюда. Как конструктор уже. Так, 15... Точно, вот этот крошечек да. сюда да. кладется. И так вот все это заполняется. Вот боковое тоже берется в форме Г-образной тоже. И что интересно, каждая с дырочкой имеет вот дырочку. Здесь проволочная сеточка. Если что, она будет на проволочке. Кроме того, что он на раствор садится, еще привязывается проволочкой. Проволочкой. То есть да. внутри арматура такая возникает. Да, да. а швы? А швы затирочкой, да, потом. Да. И будет очень аккуратно. Можно разные цвета затирок использовать. При установке на печь керамические детали надо будет приклеивать на термостойкую мастику, а изнутри закреплять проволокой. Но это уже окончание работы. А сначала были долгие поиски формы и нужного цвета керамики. Если художник берет и подбирает краску кисточкой, у него получается тот цвет, который он сам хочет. А здесь, кроме того, что ты хочешь, печка работает. 950 градусов все-таки дает свое. Пришлось много-много раз испытывать, подбирать, пока вот не нашел вот тот цвет, который сейчас у меня здесь. А как подбирается цвет? Это какой-то добавочки какие-то, состав какой-то? Да, тут добавочки, берется глазурь, и не одна глазурь, кстати. И у меня пришлось вот 3 обжига делать, это минимум. Иногда и 4 приходится делать обжига. Крепостная башня, романтический замок. Так определяет свою постройку, которая украсит интерьер дома, керамист Юрий Архипов. Незадолго до этого он сделал настольный вариант Дмитриевской башни.